Наш сегодня выбор. Находимся в отеле «Усадьба Еловая». Значит, я выбрала капусту, творог и 2 яйца вареных. Вова выбрал творог, кашку. Каша сегодня овсяная. И всего-всего-всего по чуть-чуть. Вова у нас на диете стройнеющий. Вот. Кстати говоря, сегодня выбор вообще шикарный. На завтрак есть все. И каша гречневая, каша овсяная, есть сосиски, есть йогурт, есть творог, есть бутерброды, колбаса, вообще есть все. И сегодня еще сочельник Рождества Христова. Поэтому отличное настроение. Собираемся сегодня поехать на банную. А также у нас сегодня в планах баня. Баня на дровах. Так, мы собрались на горку. Уделись, обулись. Сегодня солнечно у нас. 6 января. Минус 7 градусов. Чуть похолодало. С плюсовой. От Абзакова до Банного. Где-то километров 30, наверное. Погода просто шикарная. Пятый 57,30 стоит. Здесь вот, кстати говоря, старый очаг, очень вкусный. Кафе-ресторан грузинской кухни. Можно, кстати, пообедать здесь, заехать. Не совсем грузинская, там, кавказская. Ну, кавказская. Там грузинские и армянские. Можно будет там, кстати, отобедать и поснимать. У них там во дворе очень красиво. Всегда какие-нибудь инсталляции новогодние они делают. И контактный зоопарк есть. Ну, было 2 года назад, сейчас не знаю. Мишка жил. Живой. Да? По-моему, 2 года назад его не было. А у него, видать, спячка была, он спал. Лошадки. Едем на горнолыжный курорт или центр Банная. Погода сегодня прекраснейшая. Минус 5 градусов, солнечно.
Приобрела вчера перчаточки новые. Такие вот. Знаете, чем они удобны? То, что вот сюда можно карточку положить. Вот. Когда это через турникеты проходишь. И еще, сейчас покажу. Удобно вот такой резинкой. То есть ее просто одеваешь вот так сюда. И все. И они у тебя никуда не деваются. Вот они на запястье. Очень удобно в этом плане. Еще нравится у костюмов, когда вот здесь вот уже есть кармашек, тоже для карточки. Тоже, когда через турникет проходишь, раз вот так, пивик, сработал магнитик и прошла. Вот в этом плане очень удобно. Вот эти, наверное, домики в основном это сдают для туристов, которые приезжают кататься. Да не, это же вот, Да? конечно. Там ближе к этому, там настроили. А это жилой. Это местные живут. Это магазинчик-то мы смешной проезжали. Еще не проехали. Это вот что за озеро? Уже вон рыбку рыбаки ловят. Тусуются. Кто-то с палатками, с домиками. Видите, палатки. О, видишь, для туристов того настроили. Вот тоже палатки. Видишь? Вот эти вот, Да, вот это настроено для туристов. ну еще строят. Это сдают. Ну тут летом-то тоже красота, я думаю. Видишь, прям с выходами к этому, к озеру. Народу на озере. Это озеро Банное. Горнолыжный комплекс. Трасса. Там на бубликах катаются. Солнышко прям в глаза. Ветерочек. Даже тут есть Валберес. Офигеть. Санаторий Яхты-Куль.
запрещена. Тут, наверное, тоже 400 въезд. И, наверное, везде сейчас сделали. Хозяин-то один же. Что-то удобно, что это горские, логические кабинеты. Сегодня вечерок по ходу дела. А он тоже не пускает. За деньги-то чё, какая разница? Было бы место. Не видишь, там вот здесь ближнее, а туда дальше, а здесь дальнее. Видишь, вот туда. Ну, там вроде он выезжает много. Ой, в этом плане не очень удобно далеко идти. Там-то бы хорошо. Пускай. Но там выезжает он много. Ну, так выезжает, что он разворачивает. Очень жаль. Вон ведь выезжает один за другим. А что зовешь тогда? А там он много же выезжает. Блин. А потому что, шлепайте пешочком. А еще некоторые встают на таком расстоянии друг от друга. Видишь, вот подгородник дует. Угу. Вот такой сегодня ветродуй на горе. И какая красота. Просто невероятнейшая красота. Так тут веселенько. Вот мы, фотографии. На фотографии не скажешь, что плохая погода, да? Да, кстати, вообще прикольно. Озеро на все фотографии. А еще магнитики есть для родных и близких. Ага. Новогодняя акция, берите комплект. Два возьмем. Сколько? У нас год-то можно. Я вам скидку сделаю. У нас как раз комплект электронки бесплатно отправим вам. Смотри. Рамку сделаем 1,5, 300 рублей скинем эту фотографию с рамкой. Магнитики, которые по 700, сделаем по 500. И электронки бонусом вам отправим все. Получится у нас со скидкой 2500. Ну, Раз в давайте. год можно, не каждый день такой. Здесь вот кассы, камеры хранения, кафе, инструктора. Слушайте, погода шикарная, но ветер сшибает. Мы сейчас спускались, а адреналин у меня просто зашкваливал. Вообще. Какая елочка. И радостные дети. А погода, конечно, классная. Небо просто обалденно, солнце. Так, здесь всякие сувенирчики можно прикупить. Шапочки, носочки, перчатки. Магазин «Вираж», кафе «Экстрим». Здесь прикладное творчество из дерева. Видите, часики всякие, колотушечки, браслетики. Вот где-то показывает минус 6, но из-за такого ветрища кажется все минус 10, минус 15. Зайки, собачки, котятки, деревянные игрушки. В общем, красота. Посмотрите, какой интересный шлемак. Вот.
Ну, там туалетик есть. А там где-то Вова ходит, а я в туалете пешком. Здесь вот есть где покушать можно как бы и на улице. Вот Восточный дворик, там шашлык из свинины. 520 рублей за 200 грамм. Шашлык из куриного филе 430, шашлык из баранины, скумбрия, фольге, куриные крылья на гриле, шампиньоны на гриле, овощи на гриле. Овощи и шампиньоны по 350 рублей за 150 грамм. Вот, то есть здесь же можно попить какие-то напитки, кофе, чай, глинтвейн. Глинтвейн алкогольный, глинтвейн просто на соке. Вот, то есть можно просто целыми семьями, видите, какие большие столы, отдохнуть, подкрепиться и классно провести время. Где-то у меня Владимир. Что-то мы сегодня 2 раза скатились и что-то хватило. Если бы не ветер, я бы еще точно разика 4 бы скатилась. Но ветер некомфортно. Там наверху тот снежок, который вчера нападал, сегодняшним ветром просто все сдуло. И прям лед. Из-за этого не очень комфортно кататься. Что, кофеечку? Да. Да, надо заплатить Ну что? за парковку. Сколько? Также 400. А она у них не при выезде. Видите, какой ветерочек? То есть эту бы погоду-то без ветра было бы вообще круто. У меня тоже есть. Ну, профессионалов, знаете, и такая погода в кайф. Ветер в спину и наоборот круто. Я видела впереди меня пацан ехал. У него лыжи такие закрепленные спереди и сзади. Так он ехал задом наперед. Вообще круто. А эти некоторые дети, малыши, так вообще гоняют. В такие моменты чувствую себя такой лузершей. Но, знаете, то, что я пошла уже 2-й раз в такую погоду, в такой ветер, все-таки я себя за это прям уважаю, что поборола свой страх. А он у меня реально был. Потому что такой ветродующий я 1-й раз. Ну, вот, такой ветер у меня 1-й раз в опыте. Помню, был еще тоже ветер был, но не настолько сильно, что прям сдувает. Так, конечно, круто. Те, кто профессионалы, прям низкий поклон. Их мастерство вот смотришь и вдохновляешься. И такое солнышко, небо. Накатались. Как-то катание у нас получилось смазано. Кайф только от адреналина. Да я так ничего. Ну, блин, я не знаю, как насчет ничего. Но когда сдуваю с горы вместе с лыжами, это фиг знает. Вот сегодня я реально жалела, что я не толстушка. Что весу не хватает и реально сдувает с горы, блин. Слушай, меня со 100 килограмм сдувает. Слушай, ну правильно, не сдувает, потому что ты... Сдувает. Сдувает. Конечно. Я стою, меня этот ветром гонит, как парусник. Слушай, а дети сегодня, я посмотрела, вообще летают, как эти. Ну нет, такая погода, конечно, все-таки хочется кайф словить с катания, а не адреналина, когда полные штаны адреналина, блин. А еще перед этим не сходила в туалет, то вообще очень весело получается. Вдвойне веселуха. Старый очаг. Ой, нифига, у них тут полевая кухня. Видал, что? Смотрите, какая мельничка выложена интересная.
тут кто? Какие-то птички. Причем эти птички... А, тут, наверное, кролики. Вон, да, точно, кролики. А птички тоже тут столуются. Вон, видите, кролик? Он сидит. Этот сидит, а там в домиках кролики. Ну, им, наверное, не холодно, потому что у них есть шубка. Вот, смотрите. Лопает что-то. Что-то лопает, и там вон кролички сидят, смотрят. Давай, вылези, хоть покажись. Тут что-то лопает, вкусняшку какую-то ему дали. И этот вон тут сидит. Красавчик. Он тут с детками приходит, смотрит. Вообще круто. Там, не знаю, там веранды, наверное. Елочки. Красота такая. Видите, тут сцена есть для всяких представлений. Наверное. Там площадка. Так вот у них тут красиво. Баньки наверняка есть. Вова войдусит. Ну ты где? Я иду. Елочка. Смотрите, как красиво с оленем. Там вон домик, игрушки. Вот, тут такая красота. Очень атмосферно. Вот эти вот особенно мне всегда поражали. Такая вот красота. Видите? Стулья, посмотрите, какие интересные. Очень красиво тут. Вот. Здесь живая музыка бывает. Елочка. Красиво. Так, ну что, посмотрим, что тут предлагают, чем тут гостей почуют. Детское меню есть. Блюдо из яиц. Ой, все, у меня слюна пошла. Горячее блюдо из рыбы, семга на пару, речная форель, топленое масло, экстраган в соусе. Холодные закуски всякие разные. Блюдики из баклажан, соленья, ассорти пхали. Вот, Вовчик, давай это ассорти пхали возьмем. Ну и, в общем, вот грузинско-армянская кухня. Я бы, знаешь, что еще взяла? Эту долму, если она есть. Да, есть. Есть? Харчо есть, стоит 450 рублей. Борщ есть, тоже 450. Грибной суп, лапша по-домашнему. Жульен есть. Вот долма есть в виноградных листьях с домашним ансони. 550 рублей стоит. Хачапури различные. Хачапури стоит 350, 450, 400, 480. В зависимости от того, с чем она. Плов 350 рублей. Чахабили с домашней курицей 250 рублей. Ой, это выход, а так 500 рублей. Фирменные всякие вкусняшки. Они стоят от 400 до 1200. Конина есть. Так, тоже разные цены. Форель на мангале. В общем, много чего. И гарниры, и десерты. Десерты, фрукты. Десерт от нашего кондитера. 500 рублей за одну порцию. Мороженое, варенье, мед. Вот. Короче, все это есть. С вином ассорти пхали. Вкусно выглядит. Вот это вот какая-то капустка же, да, Вов? Тут разные тропки. Это свекла. Это лобя. Блин, свекла вкусная. И рулетики с баклажанами. Очень вкусно. Всем приятного аппетита, кто
потребляют пищу. Очень вкусно. И чаек с травками. Принесли рыбку. Это розовая семга на углях. Смотрите, какой нехилый кусочек. А также принесли долму. Я сейчас попробовала, она наивкуснейшая. А Вова, чего это такое? Харчо, что ли? Ну-ка. Вкусненько. А еще у Вовы мяско. Вот это вот было очень вкусно. Вот особенно вот это мне понравилось. Из свеклы. Прям очень вкусно. И долма очень вкусная. Сейчас в разрезе покажу. Вот, короче, разрез. Вот. Видите, какие тоненькие. И очень это прям нежнятина такая. Вкусно очень. Че, как у тебя супец? Ну, не очень. Ну-ка. А к мяску он принесли Вове соус. Очень вкусно. Рекомендую этот ресторан, если будете на Банном. Нам тут всегда нравится останавливаться и обедать. О, все намеревается медведя посмотреть. А нам ребята сказали, что он спит. Да он каждый год спит. Ну, Мы естественно. его как-то в марте видели. Мы по зиме-то тут лазим. Естественно, Мишка что будет делать? Он будет спать зимой. Ну, короче, дрыхнет. Бурый медведь, бывшая цирковая артистка, жонглер. Мальвина. Мальвина. Так это девочка. Год 99-й. рождения 99-й. Вес 250 килограмм. 25 лет. Любит рыбу, апельсины и мороженое. Блин, я тоже все это люблю. Может быть, я это циркачка Мальвина. Медведиха. Так хочу. Мы сейчас, короче, покушали с Вовой на 5000. Ну, было реально все вкусно. Дороговастенько, конечно. Но, блин, вкусно. Очень вкусно. И видели, какие большие порции. То есть можно было, конечно, ограничиться поменьше что-нибудь взять. Но, блин, мы ж так не можем. Нам же, если кушать, то кушать. Чтобы еле за стола встать, а не вскочить полуголодным. Как советы. Слушайте, ну вот не получается так есть. Особенно, когда вот в таких кавказских кухнях, где очень все вкусно. Ну вот, благодарю это пространство. Рекомендую здесь побывать, покушать, отдохнуть душой и телом. И желудком тоже. О, вышли все. Ой, эти маченькие. Ой, эти какие кролики. Да какие хорошие кролики, да. Ой, какие кролики, да. Вот. Тоже кушают. Ну ладно, благодарю. Поехали мы в номера. Сегодня у нас баня. Ну, судя по штанам, то есть ничего еще. Вроде нормально, не набрала. Когда-то этот костюм я брала в 90... Ой, в 90, блин, честно говорю. В 18 году мы покупали. Вот, и он мне впритык так это был. Потом я его не носила, потому что меня расперло. И вот сейчас я опять спокойно его одела. Вот. Ой. Сейчас залезть бы еще. Так, смотрите, ребята, если у вас YouTube не показывает даже с VPN или тормозит или еще что-то, я еще выкладываю в Дзен. Вот. Выкладывала еще и в Telegram-канал. Вот. Потом поняла, если Дзен хорошо показывает без всяких VPN, и смысл тогда в Telegram-канале выкладывать. Но в Telegram-канале я выкладываю текущие видео, то есть в течение дня что-то. Ну и потом ссылочки вот на те каналы, куда я видео скидываю. То есть, в принципе, очень удобно, что в Telegram-канале получается как бы такое живое интерактивное общение. То есть можете в ссылке описания будет
выложу в описании ссылочки и на Дзен, и на телеграм-канал. Так что присоединяйтесь, буду рада любому с вами взаимодействию и общению тем более. Какие снегоходики. Тут в основном почему-то просят наличку. Не знаю почему, хотя вот какая разница, с карты перевести или что. Вот наличку вы не положишь. Сейчас вот нужно нам будет оплатить за баньку. Поехали мы снять денежку. Там, куда ходили вчера и позавчера пешкарем. Слушай, а чё? Скажи ему, что ты чисто это... А тут автомат. Тут хоть кому говори. Тут пока вот этот чек не этот. А то съездить денежки это... Снять и, блин, это... 450 рублей отдай за въезд-выезд. Мы пошли в баньку. Коли налево ты пойдешь, в лес к медведям попадешь, а направо повернешь, в Лукоморье ты придешь. Вот так вот. Короче, надо тут днем погулять. Мостик. Слушайте, похолодало. Я вот сейчас иду и прохладненько. Вчера-то вообще тепло было. Завтра не знаю, если получится нам до обеда покататься, если не будет ветра. А если как сегодня ветра дует, то нет. Так, ничего. Я же, видишь, в камеру смотрю. Вот наше сегодня место дислокации. Да, да, были. Большое бревно закинула, чтобы ну как бы не подкидывать вам. Да, точно, мы тут были. Мы были и тут были, и в бассейне были, в сауне, да. Значит, смотрите, что сюда входит. Мед, чай. Ну-ка посмотрим чай. Ну, чай, наверное, самим надо делать. Но мед-то вот вхож. Вот, но у нас свой мед. Так, здесь что у нас? Мужичок с пивасиком. Еще один мужичок. Как попарился, так и поправился. Вот. Сейчас быстренько. Тут, по-моему, ведро где-то есть, которым я полоскалась. Да, вот оно. Ведерочка, которое сверху можно потом политься. Здесь туалетик. Здесь помывочная. И здесь сама сауна. Достаточно большая сауна. Вот. Да, мы тут были. Вот мы с тобой эти... Нет, не были. Были, оказывается. Такая вот печечка. Вот. Довольно счастливые. О, блин. Ой. Ох. Ой. Холодно. Так, пивасик. Ну, пиво мне, если честно, не очень нравится. Наша косулинская гораздо вкуснее. А это мы взяли сырок, да, или что, или перец? То есть Пелить взял сырок. Курюшки-то и не было. Но была пелить и сырок. Ну, я думаю, вкусненько. Банька отличная, нам нравится. Сразу.
Чё, как? Не снимай меня! Классно. Сегодня у нас ужин, крайний день в этом отеле усадьба Еловая. Нам здесь нравится. То есть вот мы здесь уже не первый раз, но я думаю, что, наверное, не последний раз. Сегодня на ужин я взяла салат с креветками. Владимир взял полюбившийся ему салат Абзакова. Вот. Мы взяли вкусно, спасибо, вино сухое, которое нам тоже очень понравилось. Мы здесь его приобрели. Вот, музыка веселенькая, мы накатались, мы все попарились. Настроение отличное. Завтра думаем с утра. Встречаем Рождество. Да, кстати говоря, встречаем Рождество. Звезда уже зашла. Да, можно кушать. Нет, кушайте, все. Да. Рождество Всех- же всегда до первой звезды. Да. Всех поздравляем с этим прекрасным праздником. Всем мира, добра, благополучия, семейственности, теплых отношений дружественных и взаимопонимания. Это самое главное. И принятие друг друга. Вот. Ура! Давай, с Рождеством. Всем всех благ.